السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, сегодня здесь, в Англии, было солнечное затмение Солнца, и оно было также и в некоторых других странах. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, назидал, что в такое время надо особенно много взывать с мольбами к Аллаху и спрашивать у Него прощения за свои грехи, раздавать милостыню и совершать салятуль кусуф, молитву при затмении. В этой связи общинам в тех странах, где было известно, что там произойдет затмение, было дано указание совершить молитву кусуф, молитву при затмении. Мы здесь, в Англии, тоже совершили молитву кусуф в соответствии с сунной святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В повествованиях о затмениях Солнца и Луны говорится, что они являются особенными знамениями Всевышнего Аллаха. Согласно словам святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, затмение Солнца и Луны является победоносными знамениями прихода Махди и обетованного Мессии, мир ему. И по милости Всевышнего Аллаха, в качестве поддержки Хазрата обетованного Мессии, мир ему, они произошли дважды, и на Востоке, и на Западе. В этой связи затмение имеет особую связь с Хазратом обетованным Мессией, мир ему, и его общиной. Про сегодняшнее затмение нельзя сказать, что оно является знамением прибытия Хазрата обетованного Мессии, мир ему. Не следует его связывать исключительно с его приходом, но, тем не менее, это затмение обращает наше внимание к тем знамениям, которые произошли как знамение прибытия Хазрата обетованного Мессии, мир ему. И кроме этого, сегодняшнее затмение обращает наше внимание к тем затмениям потому, что сегодня пятница, а между пятницей и прибытием Хазрата обетованного Мессии, мир ему, тоже имеется особая связь. И кроме этого, из-за того, что это месяц март, и 23 марта, который будет через 3 дня, является днем обетованного Мессии, мир ему, то есть днем, когда он объявил о своем притязании. То есть этот месяц, этот день и эти затмения под разными углами зрения напоминают об истории общины. Когда я собрал цитаты, относящиеся к затмению,
для проповеди после молитвы Кусуф, у меня появилась мысль в пятничной проповеди тоже что-то сказать об этом и представить вашему вниманию цитаты обетованного Мессии мир ему относительно исполнения предсказания святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, о затмении солнца и луны. А также рассказать несколько событий из жизни сподвижников Хазрата обетованного Мессии мир ему, которые, увидев эти затмения, вошли в лоно общины и укрепили свою веру. Вначале я представлю вашему вниманию несколько хадисов, поскольку, как я уже сказал, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, придавал особое знамение затмениям. В его жизни однажды произошло затмение, и в этой связи есть одно повествование, в котором Хазрата Асма, да будет доволен ею Аллах, повествует. Когда произошло затмение солнца, я пришла к Хазрат Аише, да будет доволен ее Аллах, и увидела, что она совершает молитву. Я сказала, что случилось с людьми, почему они молятся в такое время? Хазрат Аиша молча указала на небо и сказала: «Субханаллах». Я спросила, неужели произошло какое-то знамение? Она кивнула головой. И я тоже стала совершать молитву, которая продолжалась настолько долго, что я начала терять сознание. Хазур поясняет, то есть молитва, которой руководил святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, была настолько продолжительной, что она начала терять сознание. Далее она повествует, и я начала лить воду на свою голову. Когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, закончил молитву, он стал восхвалять и прославлять Всевышнего Аллаха, а затем он сказал: «Нет ни одной вещи, которая мне не была бы показана в этом месте. Были показаны даже рай и огонь ада. Затем мне было внушено: вы будете испытаны в своих могилах, подобно испытанию Мессии Даджала или испытанием, близким к нему. Затем будет приведен один из вас и будет спрошено: что ты знаешь об этом человеке, то есть святом пророке, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И что касается верующего или убежденного, то он скажет: Мухаммад является посланником Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Он пришел к нам с ясными знамениями и наставлением. Мы уверовали в Него и последовали за Ним. Ему будет сказано: спи спокойно, мы уже знаем, что ты убежден в Нем. А что касается лицемера или сомневающегося, то он скажет: я ничего не знаю. Я слышал, что говорили люди, и повторял то же самое. Также святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: воистину, солнце и луна являются знамениями из знамений Аллаха, и их затмение не связано со смертью кого-то. И когда вы их увидите, то встаньте и совершите молитву и просите прощения за свои грехи. Теперь я представлю вашему вниманию одну цитату из Писаний Хазрата обетованного Мессии мир ему в связи с предсказанием святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, о затмении солнца и луны. Он изрекает: «Я сильно удивлен тем, что, несмотря на то, что происходит знамение за знамением, богословы не склоняются к принятию истины. Они даже не видят того, что Всевышний Аллах во всех областях несет им поражение, хотя они сильно желают, чтобы в отношении них тоже была явлена какого-то рода поддержка Всевышнего Аллаха. Но день за днем все больше и больше подтверждается их неудача и поражение. Например, в эти дни, когда в соответствии со звездным календарем стало известно, что в прошедшем Рамазане было затмение Солнца и Луны, и в сердцах людей появилась мысль о том, что это является знамением прихода обетованного Мессии мир ему, то в это время сердца богословов стали испытывать опасения
чтобы люди не склонились к нему. И тогда, чтобы скрыть от людей этого человека, некоторые из них стали говорить, что в этот Рамазан ни в коем случае не будет затмения солнца и луны, более того, они произойдут тогда, когда появится их имам Махди. А когда уже произошли затмение луны и солнца в месяц Рамазан, они прибегли еще к одной уловке, говоря, что эти затмения луны и солнца не соответствовали словам хадиса, потому что в хадисе говорится, что затмение луны будет в первую ночь Рамазана, а затмение солнца будет в середине месяца, тогда как затмение луны было 13 числа, и затмение солнца было 28-го. Тогда им было дано знать, что слова хадиса не означают, что затмение луны будет в первые числа месяца, потому что луна в первые числа месяца не называется камар, а называется хиляль, тогда как в хадисе упоминается слово камар, а не хиляль. Таким образом, слова хадиса означают, что затмение луны произойдет в первую из 3 ночей затмения луны, то есть 13 числа месяца Рамазан. И затмение солнца произойдет в средний день из дней затмения солнца, то есть 28 числа этого месяца. И когда эти богословы услышали правильное значение хадиса, им стало очень стыдно. И тогда они стали выдвигать еще одно возражение о том, что один человек из цепочки повествователей этого хадиса является незаслуживающим доверия. Тогда им было сказано, когда этот хадис уже исполнился, то что может являться основанием для спора об этом хадисе? Тот спор, который основан на сомнении, не имеет никакого значения перед тем истинным событием, которое уже произошло и является сильным доводом в пользу достоверности хадиса. То есть исполнение предсказания свидетельствует о том, что это были слова правдивого человека, и утверждать теперь, что он не является правдивым, и даже более того, он является лжецом, является отрицанием очевидной истины. И правилом мухаддисов, знатоков хадиса, всегда было то, что сомнения не могут удалить убежденность. Исполнение предсказания в соответствии со своим значением при жизни претендующего на то, что он является Махди, является истинным свидетельством о том, что тот, кто произнес эти слова, сказал правду. Но говорить, что у вас есть возражение или сомнение относительно его нравственности, поскольку лжец тоже иногда говорит правду, это неправильно. И кроме этого, это предсказание подтверждается еще одним способом. И некоторые великие ханафиты тоже писали об этом, и таким образом отрицание не является условием справедливости, более того, это является упрямством. После этого сильного довода им пришлось признать, что этот хадис является достоверным. И из этого стало ясно, что скоро появится обетованный имам, но они не захотели признавать этого человека. Хазур поясняет, то есть они не захотели признавать Хазрата обетованного Мессию мир ему обетованным имамом. Более того, они говорили, что это будет кто-то другой, и он скоро появится. Но было доказано, что этот их ответ является слабым и ложным, потому что если бы это был какой-то другой имам, то согласно значению хадиса, он должен был появиться в начале века, но уже прошло 15 лет с начала века, но никакой имам еще не появился. Теперь последний их ответ следующий. Эти люди являются неверующими, не читайте их книги, не встречайтесь с ними и не слушайте их, потому что их слова оказывают влияние на сердце. Но каким это является предостерегающим примером, что небо против них и нынешнее положение на земле тоже против них. О, каким позором для них является то, что с одной стороны небо свидетельствует против них, а с другой стороны земля свидетельствует против них. Затем в другом месте Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «В нашу пользу произошло затмение солнца и луны, и сотни людей, увидев это, вошли в лоно нашей общины. И затмение луны и солнца принесли нам радость, а нашим противникам позор.
Разве они могут поклясться и сказать, что их сердце желало, чтобы произошло затмение Солнца и Луны в то время, когда я объявил о притязании на то, что я являюсь Махди? И затем, когда это произошло, их сердца, несомненно, испытали боль, и они увидели в этом свое унижение. Теперь я расскажу несколько случаев из жизни сподвижников Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Хазрат Гулам Мухаммад, да будет доволен им Аллах, рассказывает: в деревне этого искреннего человека жил один человек по имени Бадруддин. Когда мне было около 15 лет, этот слуга Аллаха вместе с Молви Бадруддином стояли перед его домом в тот день, когда было затмение солнца. Молви Сахиб сказал: «Субхан Аллах, уже появились признаки прибытия имама Махди, и наступило время его прихода». И через некоторое время Молви Сахиб стал мусульманином Ахмади. Молви Сахиб был очень искренним, смиренным человеком с доброй природой. А затем, после его проповедования в течение 1 года, его жена и родители тоже стали мусульманами Ахмади. Затем Хафиз Мухаммад Хаят из Лалия в своей статье под заголовком «Ахмадият в Лалия» пишет: «Из-за исполнения затмения Солнца и Луны в сердцах людей появилась мысль, что имам Махди уже прибыл и близок час суда. И из повествований сподвижников Обетованного Мессии мир ему стало ясно, что в сердцах людей появился страх в связи с тем, что час суда уже близок и неизвестно, что теперь произойдет. В эти дни люди много говорили об этих знамениях. Так, например, Хафиз Мухаммад из Лакхуки в своей книге «Положение будущей жизни» на языке пенджаби упомянул о знамениях появления имама Махди. И также один смотритель святых мест и суфийский поэт по имени Мухаммад Сиддик Лали тоже упомянул об этих знамениях в своих стихотворениях. Он написал: 13 числа будет затмение Луны, и 27-го будет затмение Солнца. Хазур поясняет, он ошибся 28-го. Об этих знамениях говорилось в каждом доме, и простые люди искали имама времени. При таких обстоятельствах Маулана Тадж Махмуд Сахиб и еще несколько почтенных, уважаемых людей, посоветовавшись, составили делегацию для поездки в Кадиян, чтобы встретиться с имамом Махди, мир ему, и внимательно проанализировать, исполнились ли все те знамения, которые написаны в повествованиях относительно обетованного Махди. Если эти знамения исполнились в его лице, тогда принести ему обет верности. Этими 3 людьми в составе той делегации были следующие: шейх Амируддин Сахиб, Мия Сахибдин и Мия Мухаммадьяр Сахиб. Эта делегация отправилась в путешествие пешком. Согласно некоторым повествованиям, эта делегация состояла только из 2 человек, Мия Сахибдин Сахиба и шейха Амируддин Сахиба. И у них на двоих было только 1,5 рупий. Это был месяц март, и пшеница была уже близка к своему созреванию. И эти 2 человека ежедневно проходили от 10 до 12 миль, и когда они испытывали голод, они просили у земледельцев зерна пшеницы и питались ими, пожарив их на огне. И когда в пути их заставала ночь, они останавливались на ночлег на фермах или в чем-либо доме. И таким образом они совершили путешествие расстоянием от 150 до 175 миль, то есть от 240 до 280 километров. Когда они подходили к Батале, там их встретили ученики Молви Мухаммада Хусейна Баталви, и они спросили у них дорогу на Кадиян, а они спросили у них причину их поездки в Кадиян. И когда они узнали о цели их поездки, они стали препятствовать их поездке в Кадиян и сказали, что тот человек, который притязает на то, что он является Махди, упаси Аллах, является лжецом, потому что он сделал не 1, а 7 притязаний, и в какое из этих притязаний вы уверуете. Поэтому возвращайтесь обратно. Услышав это, шейх Амируддин Сахиб, хотя он не был грамотным, дал им очень хороший ответ. Даже если он сделал 7 притязаний, он все равно является правдивым человеком, и он сделает еще больше притязаний. И в качестве доказательства он сказал им: например, вас 7 человек, а я 1. И если я стану бороться с вами и над всеми из вас одержу победу, то останусь ли я 1 человеком или превращусь в 7 человек?
имам этого времени должен быть в состоянии состязаться со всеми религиями этого мира, и поэтому у него будет еще больше притязаний. У них не нашлось ответа на это, и они сказали: «Идите своим путем», но не указали нам дорогу в Кадьян. Когда мы прошли дальше, там была чайхана сикха, и он угостил нас чаем и печеньем. Шейх Сахиб рассказал ему о поведении учеников шейха Молви Мухаммада Хусейна Сахиба и рассказали ему все, что произошло, и, услышав это, он выразил сожаление и сказал: «Я укажу вам путь, вы обязательно должны пойти в Кадьян, потому что мне кажется, что Мирза Сахиб правдив в своем притязании. Мы знаем Мирзу Сахиба». И он долго провожал их, пока не вывел их на прямую дорогу до Кадьяна. В то время дорога до Кадьяна была грунтовой, безо всякого покрытия, и когда они оба дошли до Кадьяна, Хазрат обетованный Мессия мир ему находился на одном собрании в мечети Мубарак. На этом собрании присутствовало несколько богословов из числа мусульман Ахмади и несколько потомственных святых Гади Нишанов, с которыми беседовал и отвечал на их вопросы Хазрат обетованный Мессия мир ему. И при этом он что-то писал. Это было знамением, что он беседовал с людьми, сидящими на собрании, и при этом его перо продолжало писать, и эта беседа нисколько не мешала ему писать. Эти двое друзей были представлены Хазуру. И шейх Амируддин Сахиб обратился к обетованному Мессии мир ему и сказал: «Мы пришли из Лалия». Хазрат обетованный Мессия мир ему спросил: «Где находится Лалия?» Хазур поясняет: «Вероятно, большинство из вас знает это, но для тех, кто не знает, я сообщаю, что Лалия находится на расстоянии 8 миль, около 13 километров от Рабвы. В то время это был небольшой поселок, но теперь это уже город». В то время на собрании присутствовал Маулана Хаким Нуруддин Сахиб, который был родом из Бахеры. Поэтому он знал о Лалия и сказал: «О Хазур, Лалия находится между Карани и Лакбара». Услышав это, Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал: «Да, я понял, между Лак и Карани». Он уже слышал стихотворение Лали, и, вероятно, поэтому он уже знал о Лалия. Хазрат Хаким Маулана Нуруддин Сахиб сказал: «Хазур, Лалия является нашим соседом. Так как Мия Сахибдин Сахиб и шейх Амируддин Сахиб были необразованными, поэтому они на языке пенджаби подтвердили: да, они наши соседи». И затем они рассказали Хазрату обетованному Мессии мир ему все обстоятельства и события своего путешествия. Когда он услышал о случае с учениками Молви Мухаммада Хусейна Баталви, он сказал: «Посмотрите на этого человека, он необразованный человек». Но он ответил им так, что им больше нечего было возразить. Кто его научил? Конечно, Бог его научил. И обетованный Мессия мир ему повторил это трижды. И затем он сказал им: «Остановитесь у нас на несколько дней». Это собрание с участием Хазрата обетованного Мессии мир ему продолжалось 3 дня, и они вместе с ним совершали прогулку. Они также анализировали знамения, о которых им рассказали богословы из Лалия. И они увидели исполнение этих знамений своими глазами. И перед тем, как уйти из Кадьяна, они передали салам от благородного посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, Хазрату обетованному Мессии мир ему, в соответствии с назиданием святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И они попросили его принять их обет верности. На это он сказал: «Останьтесь у нас еще на несколько дней». Услышав это, шейх Амируддин заплакал и, показывая свои ноги, сказал: «Из-за длительного путешествия наши ноги опухли. Мы претерпели эти страдания и не нашли в вас истинном Махди. И мы не знаем, как долго мы еще проживем. Пожалуйста, примите наш обет верности». И их обет верности был принят на благословенной руке Хазрата обетованного Мессии мир ему, мечети Мубарак. Асадулла Курайши Сахиб пишет о Хазрате Кази Акбари Сахибе, да будет доволен им Аллах, что до вхождения в Ахмадийскую общину он принадлежал к течению Ахли Хадис, и он имел дружеские отношения с Хазратом Молви Бурхануддином Дехлеви и являлся имамом своего района.
Когда он учил религиозным знаниям людей своего района, на небе появилось затмение Луны и Солнца. Он уже знал о том, что время прибытия имама Махди уже близко. При появлении великого затмения Луны и Солнца он стал рассказывать об этом знамении своим ученикам и друзьям. Его внук Башир Ахмад Сахиб говорит, что он слышал от Мия Мангаса, что когда они учились у Кази Акбара и появилось знамение затмения Луны и Солнца в месяц Рамазан, Хазрат Кази Акбар Сахиб сказал: «Знамение пришествия имама Махди, мир ему, произошло, поэтому мы должны искать его». В эти дни люди ездили за покупками из села Чаркот в Джехлум. Кази Акбар Сахиб поручил приезжающим в Джехлум, чтобы они встретились с Хазратом Малви Бурхануддин Сахибом и спросили у него его мнение относительно того, что уже появилось знамение затмения Луны и Солнца, в то время как даете нам наставление относительно прибытия имама Махди мир ему. Поэтому эти люди встретились с Хазратом Бурхануддин Сахибом, и он передал через них несколько книг для Хазрата Кази Акбара. Хазрату Кази Акбару перед получением книг и писем было видение, что кто-то дал ему 3 книги для того, чтобы он прочитал их. Когда он открыл первую из них, она была наполнена грязью, и от нее исходил неприятный запах. И он сразу бросил эту книгу и стал смотреть другие книги. Из них стали исходить лучи света. Его видение получения книг исполнилось таким образом, что одна из этих книг, которую ему послал Хазрат Малви Бурхануддин Сахиб, была попыткой опровержения притязания Хазрата Обетованного Мессии мир ему. И это была первая книга, которую он открыл. И когда он увидел в ней мучительные для сердца оскорбительные слова о Хазрате Обетованном Мессии мир ему, он перестал ее читать и бросил ее. И затем он прочитал остальные 2 книги и письмо, и он нашел их соответствующими своему видению, и в нем появилось желание провести еще больше исследования о Хазрате Обетованном Мессии мир ему. С этой целью он отправил в Кадиан делегацию из 3 человек с целью провести расследование относительно Хазрата Обетованного Мессии. И эти 3 человека, прибыв в Кадиан, обрели честь принести обет верности на благословенной руке Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Здесь также надо упомянуть о том, что, как говорится в повествовании, с каждым человеком, направляющимся в Кадиан, происходило то же самое, что было и с этой делегацией. Когда она прибыла в Баталу, их остановил Малви Мухаммад Хусейн Баталви. Он угостил их чаем и затем сказал: «Вы являетесь людьми, которые, претерпев трудности длительного путешествия, пешком идете в Кадиан. Но поскольку вы живете в отдаленных районах, вы не знаете того, что все дело Мирзы Сахиба является ложным, поэтому возвращайтесь назад». И он не только им это говорил, но и проводил их до окраины города. Однако после прощания с Малви Сахибом, эти 3 людей, вместо того, чтобы вернуться назад, пришли в Кадиян, и по милости Всевышнего Аллаха, они принесли там обет верности. Хазрат Кази Акбар Сахиб уже дал обет верности посредством письма, а затем, прибыв в Кадиян, он обрел честь принести обет верности непосредственно на благословенной руке Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Дед Хазрата Малви Абу-уль-Ата Джаланхари, Кази Малла Бахш из Нава, округа Джаланхар, был известным оратором течения Ахли-Хадис. Когда было явлено знамение затмения Луны и Солнца, он, рассказывая подробно о затмении Солнца 28 числа и затмении Луны 13 числа благословенного Рамазана, разъяснил в своей проповеди, что это знамение является знамением пришествия имама Махди мир ему, и им надо ждать, когда и где появится обетованный имам. И эта его проповедь оказала значительное влияние на людей, и когда Кази Малви Бахш, дед Малви Абуль-Ата Джаланхари, не удостоился чести принятия его, имама Махди мир ему, но его старший сын, то есть отец Малви Абуль-Ата Хазрат Мия Имамуддин, узнав о притязающем на сан имама Махди мир ему, прочитал несколько его книг и после размышлений обрел честь подтвердить истинность Хазрата Обетованного Мессии мир ему и принести ему обет верности. Хазрат Гулам Мучтити Таба, да будет доволен им Аллах, рассказывает,
В 1901 году, когда я работал в Гонконге, я случайно увидел книгу Дур Самин «Драгоценные жемчужины». Поскольку время требовало, чтобы в мире появился реформатор, разногласия между улемами были настолько большими, что каждый разумный человек, устав от этих разногласий, находился в поиске реформатора. Прочитав сборник стихов Дур Самин «Драгоценные жемчужины», я подумал, если этот человек является правдивым, то я рад своей судьбе. В ином случае, этот человек достиг совершенства во лжи, настолько велика эта книга. И в это же время я прочитал книгу Хазрата Обетованного Мессии Изалаухам «Исправление ошибок», но я не знал, кто привез эти книги в Гонконг. Я прочитал всю книгу Изалаухам и стал беседовать с имамом мечети Гонконга, читавшим касиду Ниматулла Валина Фарси. Чтение этой касиды помогло нам понять, что время пришествия имама Махди очень близко, и что этим временем является даже настоящее время. Мой покойный отец был богословом, и когда в месяц Рамазан произошли затмения солнца и луны, тогда мой отец сказал, Махди мир ему уже родился. Маулана Ибрахим Бакапури, да будет доволен им Аллах, рассказывает, 2 человека, Хазур уточняет отец и сын, пришли к Молви Абдуль-Джабару и спросили, правильно ли тот хадис, в котором упомянуто о затмении луны и солнца в связи с приходом имама Махди. Молви Сахиб ответил, хадис правильный, но вам не следует попадаться на удочку Мирзы Сахиба, потому что он представляет его в качестве подтверждения истинности своего притязания. Но этот хадис относится только к рождению имама Махди и не является доводом для подтверждения истинности его притязания. Отец сказал, вы ответили мне на тот вопрос, который я вам задал. Но что касается того, к кому относится этот хадис, то я хочу вам сказать, что вся моя жизнь прошла в судебных разбирательствах, но правительство никогда не говорило мне привести свидетеля, пока я сам не просил об этом. То же самое относится и к притязанию Мирзы Сахиба. Оно уже существует, и теперь это затмение луны и солнца является доводом истинности его притязания. Молви Сахиб ничего не сказал на это, и эти 2 людей ушли в свою деревню. Всевышний Аллах даровал им возможность принести обет верности. Посмотрите, как Всевышний Аллах мгновенно учит доводам. Господин Саид Назир Хусейн Шах рассказывает, «Я был у себя дома, когда произошло затмение луны и солнца. Мой отец говорил, оно является знамением истинности Хазрата Мирзы Сахиба. Его слова оказали на меня влияние, и поэтому я обрел возможность принести ему обет верности». Саид Зайнуля Абидин Валиулла Шах Сахиб рассказывает, в наше время развернулась широкая дискуссия о том, что мусульмане уничтожены, и о том, что конец 13-го столетия по хиджре является временем появления Хазрата имама Махди, и вслед за ним появится Хазрат Иса, мир ему. Поэтому моя уважаемая мама с радостью рассказывала о пришествии Махди и Исы, мир ему, и говорила, что приближается время их пришествия. Также она рассказывала, что затмение луны и солнца предопределено для времени Хазрата и Махди, и оно уже произошло. Говоря коротко, Всевышний Аллах даровал возможность принять Ахмадият всей нашей семье. Хазрат Мирза Аюб Бек рассказывает, что в хадисах в качестве знамения прибытия Махди в книге Дар Кутни и в других книгах хадисов рассказано о пророчестве затмении луны и солнца в месяц Рамазан. В марте 1894 года сначала произошло затмение луны, но когда приближались дни затмения солнца в месяц Рамазан, то мы, 2 брата, для того, чтобы увидеть это знамение вместе с Хазратом Обетованным Мессией мир ему и совершить вместе с ним молитву Кусуф, молитву при затмении, в субботу вечером вышли из Лахора и около 11 часов вечера прибыли в Баталу. На следующий день должно было произойти затмение. Посмотрите на то, с каким большим желанием они пошли посмотреть на исполнение пророчества о прибытии обетованного Мессии мир ему. Бушевал ураган, сверкала молния, ветер дул им навстречу, и пыль попадала им в глаза. Мы шли пешком из Баталы в Кадьян. И мы видели дорогу, только когда сверкала молния, в другое время мы сбивались с пути. Вместе с нами был Молви Абдул Али Сахиб, и мы втроем решили, что бы ни произошло, мы этой ночью обязательно прибудем в Кадьян.
Мы уже приняли Ахмадият и хотели только совершить молитву Кусуф вместе с Хазратом Обетованным Мессией мир ему. Поэтому мы остановились в пути и с рыданиями помолились: «О Аллах, Ты являешься могучим Богом земли и неба, а мы являемся Твоими искренними слугами. Мы идем, чтобы встретиться с Твоим Мессией. Нам очень холодно, окажи нам свою милость, сделай нашу дорогу легкой и удали ветер, дующий нам навстречу». И не успели мы закончить молитву, как направление ветра поменялось, и вместо того, чтобы дуть нам навстречу, он стал дуть нам в спину и стал помощником в нашем путешествии. И он дул так сильно, что нам казалось, что мы летим. Вскоре мы подошли к каналу, и в это время начался слабый дождь. Рядом с каналом стоял маленький домик, и мы вошли в него. В эти дни часто происходили случаи ограбления. Зайдя в этот дом, мы зажгли спичку и увидели, что дом пуст. В нем было 2 кизяка и 1 кирпич. Каждый взял по одному из них в качестве подушки и устроился на полу. Спустя некоторое время мы проснулись и увидели, что на небе появились звезды, небо было чистым и полностью исчезли все признаки тучи урагана. Поэтому мы снова отправились в путь, и рано утром мы уже завтракали на дастархане Хазрата Обетованного Мессии мир ему. И потом мы совершили молитву Кусуф вместе с Хазратом Обетованным Мессией мир ему. Но возглавил эту молитву, которая проходила на крыше мечети Мубарак, Молви Мухаммад Ахсан Амрохи. Молитва и проповедь продолжались приблизительно 3 часа. И несколько человек, помазав стекло чернилами, смотрели на затмение. Затмились только небольшая часть солнца, когда кто-то сообщил Хазрату Обетованному Мессии мир ему, что солнце затмилось, и он через затемненное стекло увидел, что очень маленькая часть солнца стала черной. И Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: «Мы увидели это знамение затмения, но оно настолько слабое, что оно останется скрытым от глаз людей. И таким образом, такое великое пророчество станет причиной сомнений». Хазрат Обетованный Мессия мир ему много раз повторил это, но спустя некоторое время затмение развилось до такой степени, что большая часть солнца стала черной. И тогда Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: «Сегодня во сне я видел лук». Толкованием этого сна является печаль. И когда началось это затмение, я был немного опечален, но затем Всевышний Аллах явил то, что стало причиной радости. Молви Гулам Расул Сахиб рассказывает: в то время, когда в 1894 году произошло затмение Луны и Солнца, я изучал книгу Тирмизи у Молви Хафиза Абдул-Маннана. И волнение и беспокойство богословов оказало влияние на мое сердце. И хотя богословы успокаивали людей словно детей, но их сердца боялись того, что из-за правдивого знамения люди очень быстро обратят свое внимание к святому Хазрату. В эти дни Хафиз Мухаммад Лакхоки Сахиб прибыл в Лахор в связи с операцией по удалению у него камня. И я вместе с другими людьми пришел к нему, но когда люди спросили его: «Это явное знамение, о котором вы написали в своей книге Ахвалюль Ахира, и притязающий на сан Махди тоже существует, и он говорит, что это знамение явлено в его поддержку. Что вы думаете об этом?» Он ответил: «Я сильно болен и очень слаб, и я смогу что-то сказать только после выздоровления». Но при этом он запретил своему сыну Абдур-Рахману Мухиддину оказывать противодействие Хазрату Мирзе Сахибу, говоря: «Секреты Всевышнего Аллаха бывают настолько удивительны, что я запрещаю тебе оказывать противодействие Мирзе Сахибу». Говоря коротко, после этого он прожил недолго и отправился в мир вечности. Далее рассказчик говорит: «Хотя мое сердце нашло утешение в правдивости святого Хазрата, мир ему, но с целью обретения полного знания о хадисах я пришел в Амритсар, и, находясь там 2-3 года, я получил полное знание хадисов, и после этого, приехав в Даруль-Аман, обитель мира, Кадиян, я обрел честь принятия моего обета верности святым Хазратом». Хазрат Бай Сахиб рассказывает, что в благородный месяц Рамазан 1894 года произошло затмение Луны и Солнца, известное как знамение прибытия Махди последних времен. И до сих пор перед моими глазами стоит это событие.
и мои уши до сих пор слышат слова, которые произнес наш главный учитель Маулви Джалалуддин Сахиб по случаю исполнения этого знамения. Войдя в аудиторию: мы должны искать Махди последнего времени. Он уже родился и находится в какой-то пещере, потому что сегодня исполнилось большое знамение его пришествия. Я до сих пор помню то место и тех учеников, которые находились в то время в комнате, и тот стул, сидя на котором Маулана произнес эти слова, и тот стол, ударив по которому он сообщил эту новость ученикам. Мы обязательно будем свидетельствовать перед Богом, что Он сообщил нам эту весть, но, несмотря на объявление об этом знамении, он лишился возможности принять имама времени. Далее он рассказывает: «Мои уши до этого никогда не слышали слова о Махди последнего времени. Для меня были незнакомы слова о том, что он родился в пещере, и выражение великого знамения его пришествия. Я учился в средней школе, но у меня появилось желание глубоко изучить этот вопрос, но по причине стеснения и проявления почтительности к своему учителю я не мог задать ему вопрос об этом. И когда я хотел узнать решение этой тайны у своих одноклассников, они рассказали все в соответствии со своим традиционным верованием и своими мыслями. Эти рассказы произвели на мое сердце сильное впечатление, увеличившее меня в духовности». Хазур комментирует: «Посмотрите, насколько плодоносным был разум этого восьмиклассника». Он продолжает: «Во-первых, весть об одном событии, рассказанное 1300 лет назад, стала известна среди друзей и врагов, и затем оно исполнилось в соответствии с означенным временем. Во-вторых, это событие не является результатом человеческих усилий, а напротив, оно произошло на небе, которое недостижимо для человека. В-третьих, Махди последнего времени является тем человеком, который покончит с неверием и станет причиной развития ислама и подготовит исламские духовные войска для духовной победы ислама, и также он является тем человеком, который обладает мыслями о победах мусульман. В-четвертых, истинный Бог, услышав мольбы своих истинных слуг, принимает их, потому что друзья умма Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, молились за Махди последнего времени, и они наконец-то были приняты. В-пятых, эти слова являются важным и ясным доводом истинности ислама, и ислам является той религией, которую любит Всевышний Бог, и он является средством постижения Бога. Все эти 5 пунктов, связанные с имамом Махди, мир ему, оказали сильное влияние на мое сердце, и это событие развило мою веру и увеличило меня в духовности. И я стал беспокоиться о том, чтобы найти имама последнего времени, для обретения которого я тоже стал привыкшим взывать с мольбами. Я молился по ночам, и днем я тоже испытывал беспокойство в связи с этим. И иногда мысли о поиске Махди последнего времени настолько овладевали мной, что я, словно обезумевший, заходил в заброшенные и разрушенные дома и с рыданиями взывал с мольбами ко Всевышнему Богу, прося Его помочь мне найти Махди последнего времени. И, наконец, Всевышний Аллах принял мои мольбы, и я обрел возможность принять его. Затем Хазрат шейх Насируддин Сахиб, сподвижник Хазрата Обетованного Мессии мир ему, родившийся в 1858 году в Искандарпуре, округа Джаландхар, на основании своего сна обрел честь принесения обета верности Хазрату Обетованному Мессии мир ему. Он принадлежал к течению Ахли Хадис, но он не обрел там утешения сердца. В мечетях у богословов он слышал известную книгу «Предсказание обстоятельств судного дня», и его сердце свидетельствовало о том, что это время и является временем прибытия грядущего, но почему до сих пор не появился имам Махди? Однажды он совершил молитву в одной мечети, и там один богослов с большим волнением рассказывал о затмении луны и солнца, ударяя себя по коленам и говоря: «Теперь люди уверуют в Мирзу Сахиба, потому что уже произошло затмение согласно предсказанию». Когда шейх Насируддин услышал эти слова молвы шейха Насируддина Сахиба, его беспокойство возросло, и он подумал, почему богослов так говорит. Ведь если предсказание исполнилось, то это очень радостная новость, и поэтому он с сильным рыданиями начал читать молитву: «О благородный Бог, наставь меня». И Всевышний Бог наставил его, и он видел во сне, что его охватывает какое-то большое несчастье, и он выстрелил в него из ружья, и оно исчезло словно дым. Затем он присоединился к коллективной молитве в мечети, находившейся на высоком месте.
Он рассказал этот сон одному богослову, и он дал ему следующее разъяснение этого сна: «Вы одержите победу над шайтаном и войдете в богобоязненную общину». В это время он услышал о притязаниях Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и, прибыв в Кадиян и увидев разъяснение своего сна, он безо всякого сомнения принес обет верности на благословенной руке Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Предсказания о затмении Солнца и Луны и слова богословов стали для него причиной его движения к наставлению. Пусть Всевышний Аллах вразумит мир и настоящих мусульман и сделает так, чтобы они, вместо того, чтобы оказывать противодействие имаму времени, обрели способность уверовать в него. После пятничной молитвы я проведу молитву Джаназа Гаиб, заупокойную молитву в отсутствии тела покойного, дорогого Ахмада Яхья Баджева, сына уважаемого Наима Ахмада Баджева из Германии. Он был студентом Ахмадийского университета в Германии. 11 марта 2015 года в результате автомобильной аварии он погиб в возрасте 27 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Он поступил в Ахмадийский университет, затем по причине болезни он оставил свою учебу, но через 2 года он снова выразил желание продолжать учебу в Ахмадийском университете, и поэтому, несмотря на его возраст, его приняли. Он учился на 5-м курсе. Он был студентом с высоким уровнем интеллекта, очень искренним и обладающим истинным духом посвящения, и по милости Всевышнего Аллаха он был любим многими людьми. Он обладал хорошим качеством объяснять своим друзьям то, что им было непонятно. Я получил письма от всех его друзей, и каждый из них похвалил его. Общим в этих письмах было то, что он был очень искренним человеком, никогда ни с кем не ругался. И если кто-то ссорился, то он старался их помирить, и благодаря его стараниям один технический служащий в Ахмадийском университете избавился от своей вредной привычки, он бросил курить. Он проявлял любовь и дружеское расположение к каждому человеку. Да возвысит Всевышний Аллах его степенями в раю и отнесется к нему с милостью и прощением. Как я уже сказал, после пятничной молитвы я проведу его заупокойную молитву. हर एक से इनका एक प्यार और मोहब्बत का ताल्लुक था, दोस्ती का ताल्लुक था। अल्लाह ताला इनके दर्जात बुलंद फरमाए, रहम और मग़फ़िरत का सलूक फरमाए। जैसा कि मैंने कहा, अभी मैं इंशाअल्लाह इनका नमाज जनाजा पढ़ाऊँगा। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر